Всем здравствуйте! Очень часто начинаю встречаться, и нам раздали такие, можно сказать, руководства к действию, если у ребенка есть подозрение на коклюш. Хочу, чтобы мамы и папы были осведомлены в данном диагнозе, и что делать, и как вообще заподозрить коклюш. Первый момент, на который хочу, чтобы вы обратили внимание, это кашель, боли 7-14 дней. Второй момент. Кашель сначала сухой, навязчивый, потом постепенно нарастает, более такой судорожный, приступообразный, и ребенок начинает кашлять и закашливается до рвоты. Сейчас аудиодорожка, как это может выглядеть. Третий момент. Температура при коклюше чаще всего нормальная, но может быть такая 37, вялотекущая. Если повышается прям скачок температуры на фоне такого кашля, как я описала, и вы слышали, то, соответственно, возможно присоединение вторичной инфекции и не исключено там каких-либо осложнений уже. Четвертый момент. Если кашель сохраняется более 7 дней, необходимо сделать ПЦР-мазок на Bordetella pertussis, чтобы исключить данный диагноз. Если кашель, был такой, никакой, я бы назвала, да, обычный, казался от соплей, от зубов, но он уже сохраняется более 3 недель, то я настоятельно рекомендую сдать анализ из вены на антитела к Bordetella pertussis и также исключить либо подтвердить данный диагноз. А самое главное, для профилактики и чтобы дети наши не болели, обязательная вакцинация. Очень часто стали быть случаи коклюша, поэтому, чтобы защитить ребенка, чтобы не было никаких осложнений, пожалуйста, вакцинируйте вовремя своих детей. Будьте здоровы, всего доброго, до свидания.